Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. А сёння настаў час для планавага чарговага сеанса псіхааналіза ад нашага шаноўнага прафесара, псіхолага Владимира Янчука. Добрый день, профессор. Добрый день. Спадар Владимир, я хочу сёння, каб вы, так бы мовіць, такі псіхааналіз правялі на тэму спрадвечнага беларускага «Мая хата з краю». Вось кажуць, што вельмі доўга жылі беларусы ў адпаведнасці з гэтым прынцыпам. Моя хата з краю, я вось дзесьці нейтральны, мне не трэба рабіць нейкага такога выбару, я не хочу рабіць, я вот сам по сабе, а вы там вот белыя, чорныя, добрыя, злыя, чырвоныя, ці яшчэ якія, мне няма розніцы. Сёння ці магчыма гэта? Ну вот сложный вопрос. На самом деле, оказывается, можно. И такую же позицию занимает много людей. Ну и, собственно говоря, вот эта тема, которую вы предложили обсудить, она срезонировала с моим неожиданным открытием. Ну, я довольно много занимаюсь онлайн, и вот в процессе онлайн-лекций, в процессе дискуссий вдруг молодая, красивая, состоятельная, поездившая по миру девушка мне откровенно говорит: а я вообще занимаю нейтральную позицию, а меня это не касается. И вообще она, ну, правда, к ее чести, она задает мне вопрос: вообще такое может быть? И я сразу вот, вроде бы я всегда реагирую достаточно быстро, а тут я задумался. И я понимаю, что, допустим, вообще-то вопрос очень непростой. Я понимаю традиции, и в том числе, конечно же, культурные традиции. И вот вы назвали только одну, допустим, такую, ну, будем говорить так, трюизм культурный, «Моя хата с краю», а ведь еще молчи, умным будешь, не высовывайся и прочее, прочее. И там, если копнуть... Самое апошняе вот наших часов, ну, не ведаю, десятигоддзяў пару ці не, но вы же сами все понимаете. И совершенно справедливо, и сразу же, допустим, приводится огромное количество вот таких аргументов. У нас роскошный коллектив. Мы очень долго делали нечто для того, чтобы добиться каких-то успехов. И вот если мы выступим, то коллектив разгонят. Дальше, если мы вот шум поднимем, опять-таки что-то случится. И тут я понимаю, что очень много вот таких рациональностей. А рациональность вот культурная, я неожиданно, так сказать, вернулся к прошлому. Как-то вот лет 5 назад я проводил такое любопытное исследование кросс-культурное, сравнивая белорусов, ну, с теми, кто под руками. А под руками кто? Китайцы, ну и туркмены. А есть такое очень интересное измерение темпоральности. Что оно означает? Это подчинение сегодняшнего будущему и прошлому. Учет сегодняшней активности, прошлого опыта и, опять-таки, инвестирование в это будущее. И результаты, конечно, исследования меня ошеломили, причем выборка была интересная. Это элитное отделение, я не буду называть это, люди, прошедшие очень конкурсный такой хороший отбор. И вдруг от молодых 20-летних я получаю такое любопытное. Если китаец думает лет, ну, хорошо, не на 100 лет, на 50 вперед, если туркмен думает лет на 10, отгадайте, Дмитрий, а белорус на сколько считает? Сегодняшним днем. А вот и не сегодняшним, да, даже вот здесь и сейчас, и все. А там хоть трава не расти. Не, як же, а вот весной треба бульбочку посадить, а осенью ее достать с-под земли. А это нет, а это, допустим, происходит вот здесь. Весна пришла, я уже включаю автоматизм. Я просто делаю то, что привычно. Я занимаюсь вот этим привычным набором действий, и, конечно, меня это ошеломило. Почему? Потому что вот сам такой факт, допустим, вот недумание о будущем, это вообще-то трагедия. Почему? Потому что общество развивается когда? Когда они инвестируют в будущее. И, допустим, вот наиболее такие развитые культуры, ну, та же финская, допустим, культура, она в свое время задумалась о чем? О том самом будущем. И, конечно же, это сразу же, ну, так вызвало у меня такие, ну, сложные ощущения. Если мы будущее не будем создавать сегодня,
вообще-то на нас будут обрушиваться все время вот эти неожиданности. И в том числе, допустим, если мы не будем заботиться об этом завтрашнем дне, а ведь все мы говорим о чем? Нам хочется жить в демократическом обществе. Нам хочется, чтобы вот наша любимая страна Беларусь развивалась, чтобы она была вот не внизу, как мы сейчас, а в топе по разным вещам. Мы очень гордились чем? Вот в IT мы рванули, еще в чем-то рванули. Ну, допустим, в качестве жизни на какой-то промежуток времени рванули. И во многом другом. Но это ведь подоплека, которая закладывалась раньше. А сегодня мы сталкиваемся вот с этой позицией. Не думаю, пусть думают другие. И тут я сразу же обращаюсь к такой, известной теории когнитивного диссонанса Фестингера. И то, что происходит у нас сегодня, это по существу когнитивный диссонанс. Общество столкнулось с неожиданностями. Прежде всего, с крушением таких, будем говорить так, определенностей. Что есть добро, что есть зло, что есть справедливость, что есть несправедливость и так далее, и так далее. И у него сразу вот эта голова поехала, и как Фестингер описывал 3 стратегии. Какие реакции? Есть радикальная часть, которая говорит, так жить нельзя. Есть очень выраженная, закрывшаяся, закапсулировавшаяся часть, живущая в прошлом. И есть вот эта часть, которая колеблется, а там у Фестингера очень любопытная стратегия. В каком плане? Расширение представлений за счет добавления элементов. То есть, в принципе, можно жить хорошо и при насилии. Можно жить при вот этом разрушении ценностей. Можно жить и при многом другом. Опять-таки, просто расширив систему представлений. Но это вот такая очень печальная дорога к чему? К смирению и к оправданию. Но на что я в своем посте, я как раз отреагировал на это, говорю, знаете, это не смирение, это нейтральная позиция. Нейтральную позицию может занимать, тот же, условно говоря, Караев. Это человек пришлый. Так, это человек из другой культуры, и, допустим, он может вот так и обгадить, и еще что-то. Почему? Потому что, в принципе, это наемник. Это временный человек, не имеющий отношения вот к этой стране и, в принципе, выполняющий функцию за деньги. А вот гражданин, живущий здесь, вообще-то должен отвечать за действия. Так, если он не отвечает за действия, если он стоит в этой сторонней позиции, вообще-то он сталкивается с чем? С крушением вот этого будущего этой страны. Поэтому, если вы занимаете нейтральную позицию, вы вообще-то соучастник. Ибо когда вы молчите, вообще вы негласно говорите о чем? Я согласен. Спадар Владимир, давайте вот гэтую тезу мы крыху пазней больш шырэй раскрыем. Я хочу вернуться до гэтага вашего даследавання, что беларусы жывуць вот тут и зараз, нават не сённяшнім днём, а вось сённяшняй цяперашняй хвілінай. Вот можа быть, мы таким чынам і жылі, апошнія 26 гадоў. А што так здарылася, што беларусы раптам задумаліся пра сваю будучыню, неважна там якую, на год, на 5, на 10 наперад, і вырашылі ў жніўні вот нешта памяняць вось гэтую сваю пазіцыю? Я бы сказал так, циничная недоработка власти. Почему? Потому что власть, в принципе, вот единожды испытав такое волнение в 2010 году, подготовившись очень хорошо к будущему, начала почивать на лаврах и начала деградировать спокойно. И, допустим, я возвращаюсь даже ко временам того же 2010 года, вы вспоминаете, вообще выборные избирательные комиссии работали, и худо-бедно ходили по квартирам, там, опять-таки, интересовались каким-то мнением, будем говорить, так еще что-то делали. А потом с каждым годом формировалось представление. Да, так, сделаем, подсчитаем, цифры подведем и прочее, прочее. Перестали работать. И, допустим, что там не говорили об отлаженной системе, допустим, все недостатки этой системы всплыли. И пусть там Лидия Михайловна, так сказать, щеки раздувает и делает такие пустые глаза, но это прежде всего что? Это очень низкое качество работы всей избирательной системы, которая является следствием очень простого процесса деградации. Зачем прилагать усилия, если есть гарантированное нечто? То же самое происходит и с высшим эшелоном власти. Зачем прилагать какие-то усилия, зачем напрягаться, когда есть вот такие возможности, допустим, легко решать какой-то класс задач. И надо сказать, что высшим эшелоном власти вообще-то везло. Вот так, если исторический экскурс какой-то провести, и, в принципе, раз, так сказать, случилось нечто, тут тебе бомбардировка Нью-Йорка, прижали еще в чем-то, тут еще какие-то события, прижали
еще в чем-то, еще какие-то события. Это вот везение разлагало окончательно. И вот в этом 2020 году разложение дошло до точки, и, в принципе, у людей, ну, причем это же не просто, допустим, ситуация, когда появился вот этот новый класс, появилось IT, появились новые образцы эталона, появились надежды. А кто в IT? Люди ездящие. Люди ездящие, смотрящие и понимающие, что можно жить по-другому. И тут сформировалось вот это чувство нереалистического оптимизма. Когда общество вдруг, так сказать, осознало, что можно жить по-другому, уровень этого общества поднялся, и дальше, и оно пришло вот к такому, есть еще, наверное, все-таки нереалистический оптимизм, что мы пойдем на выборы, проголосуем, и все, и у нас с завтрашнего дня начнется вот эта новая жизнь по-новому. Мы изберем новых, так сказать, вот, нового президента, мы изберем новую власть и так далее, и так далее. Но и это послужило очень серьезным, так сказать, тревожным звонком для власти. Власть сразу, так сказать, включила все ресурсы и поняла, что, в принципе, дело опасное. А коли опасно, она пошла на экстремальные меры. Так что вот вам триггер. Триггер зрел десятилетиями. И вот это разложение власти, вот эта потеря бдительности, я бы сказал, она привела к такой издержке. Но джин выпущен из бутылки. И вот этого джина уже назад не засунешь. Почему? Когда ты только почувствовал, какая-то вот часть общества почувствовала, допустим, вот эти вещи, все, оно может держать, но это будет накапливаться. Оно может занимать вот эту такую позицию сокрытости, но все равно взрыв будет. Спадар Владимир, калі ўжо заговорили про выбарчы працэс, можа быть, вы пракаментуеце. Мяне сёння вельмі ўразіла один момант с маей размовай з кіраўніком аналітычнага проекта Беларусь Security Blog Андрэем Паротнікавым. Ён, між іншым, заявіў так, што, ну, ён, правда, сваё кажа, вот у мяне маё асабістае меркаванне. Ні на чым, ні на якіх доказах канкрэтных не базуецца. Але ён кажа, што Віктор Бабарыка быў праектам адміністрацыі прэзідэнта Лукашэнкі. І вот разам з Румасам, з дазволу генералісімуса, вот ён пайшоў на выбары, але калі пабачылі, колькі людзей за яго рэальных падпісалася, спалохаліся ўсе. І вот таму ён зараз там знаходіцца. Вот наколькі рэальна, што ўлада ўсё ж таки адрэагавала на вот гэтыя працэсы, усе, што пачалі, про якія вы казалі, якія былі заўважаныя ў грамадстве, таким чынам? Не, ну что власть испугалась, это однозначно. Это однозначно, и, в принципе, наверное, вот эта вся история с Бабарик, она тоже показательна. Почему? Потому что Бабарик это начал платформу готовить за год. Так, приблизительно. Публикации появились, я следил. Почему? Потому что я очень уважительно отношусь к этому человеку. Это человек действительно со стержнем. И наверняка, допустим, ему предлагали разного рода бартеры, и наверняка, допустим, ему предлагали и выйти из этого заведения, и уехать куда-то, так сказать, но у него есть стержень. Так, и вот такие, допустим, вот рассуждения, ну, я не знаю, на чем Андрей базируется, ну, допустим, я всегда очень осторожно отношусь вот к таким объяснительным вещам. Почему? Я, как человек науки, всегда привык оперировать чем? Фактами. Так как у меня фактов нет, так как у меня нет встреч с генералиссимусом, как вы говорите, я объяснений вот таких не предполагаю. Более того, я буду все-таки настойчиво говорить о чем, что все было пущено на самотек, и никто ничем не занимался. Тут можно еще каким-то образом думать, что, допустим, соседи наши занимались чем-то, какими-то проектами, но и тоже и соседи подиспугались вот такого развития событий. Ну, а такая, знаете, версия, она, мне кажется, ну, такой, сшитой белыми нитками, не имеющей под собой никакими основаниями. Если бы это был проект, смею вас заверить, нашлась бы формула решения этой проблемы. Выкинуть, выдворить, еще что-то сделать и так далее. А тут все-таки страх. А когда страх, тогда за живое. И тогда уже поднимаются все силы. И сейчас же боязнь. Боязнь острая, допустим. Все время же вот это решается проблема, допустим. И наверняка сейчас вот эти службы, принимающие решения, все думают, разрешать вот эти вот праздники или нет. Выпускать или нет. Продавать или нет. И еще что-то. И, допустим, все взвешивание.
И все, допустим, уже в другой перспективе. В какой? Во временной. Тут вдруг начинает учитываться, что скоро будет обсуждаться вопрос продления санкций. Так, а если американцы за это дело возьмутся, смею вас заверить, допустим, вообще-то проблемы возникнут. Они и так уже возникли. Поэтому я очень осторожно отношусь к этим вещам. Пытаются люди, наши слухачи, все ж таки, калі вы закранули пытанне вот ва ўладзе людей, асабліва вось чалавека, якого вы назвали наёмнікам, і вот пытаются наконт сённяшніх кадровых перастановак, что Міністэрства па надзвычайных ситуациях узначаліць міліцыянер, генерал-майор міліцыі, а следчы камітэт узначаліць КДБшнік. Вот про что это сведчыць? Ну, опять-таки, я не политолог, я сразу говорю, допустим, психологически. Вот то, что приходит при анализе, безусловно, допустим, первое, что если вы посмотрите вот на этого милиционера, вообще-то он один из таких либеральных милиционеров. И если вы вспомните, допустим, его поведение в Гродно, этот человек один из тех, кто вышел вообще к людям и поговорил с людьми. Дальше, если вот вы берете персоналию, допустим, которая назначена в следственный коллектив, в следственный комитет, это вообще хороший следователь. Вот тот следователь был плохой, а это профессиональный следователь. И, в принципе, он в своей среде пользуется очень высоким авторитетом. И вот первое, чисто психологическое предположение, эта игра какая? Во-первых, плохих парней выкинули. На плохих уже очень много, так сказать, вот этой... Они миссию выполнили, а мы сейчас вот новых хороших. Но смею вас заверить, если события развернутся, и новые хорошие станут не лучше, допустим, вот этих старых плохих. Но общая линия, вот я, по крайней мере, тех, кого знаю, допустим, это вообще люди профессиональные. Если, допустим, вот прошлую, допустим, глава Следственного комитета у меня вызывал такие очень большие сомнения, то здесь я знаю, допустим, что этот человек вообще профессиональный. Но другое дело, что, допустим, Дмитрий, мы все прекрасно понимаем, что вся эта профессиональность, она летит сразу к черту, когда, допустим, идет указание. И когда идет прямое указание «сделай это», профессиональность уже, наверное, приобретает вот такие, допустим, очертания, как обрисовать и как красиво облечь сие решение в какую-то такую более-менее удобоваримую упаковку. Ну, тым не менш, нягледзячы на ваши пэўныя кампліменты, назовем гэта так, у бок таго ж самага горы ці гары, як тут правильно сказаць, нам адзначаюць, што міжведомственная камісія под кіраўніцтвам гары нічога не зрабіла. Опять-таки, это красивое замечание, но да, она, может, сделала и очень многое, и наверняка она сделала очень много, но команды нет. Пока команды нет сверху, допустим, все это остается. И сейчас мы посмотрим, какая команда наверняка какая-то поступила. И смена лиц, она такая, не просто с неба, а вот мне захотелось и так далее. И насколько я понимаю, вот та перспектива, та темпоральная перспектива вообще ужесточения санкций, она сейчас стимулирует вот эту линию, будем так, помягчения. И не исключено, мы столкнемся сейчас и с выпусками какими-то, и с приговорами такими облегченными и так далее. Посмотрим. Я подчеркиваю, я в политологию не вмешиваюсь. Калі там нешта і вырашаюць на гэты конт, то да нізоў гэта пакуль не дайшло. Як змагаліся зацята з бел-чырвона-белымі стужачкамі, так і змагаюцца. Нібыта гэта самая галоўная небяспека для краіны. Не, Дмитрий, это ж, допустим, во-первых, испуг. А во-вторых, допустим, вот такая схема страх, что это может перерасти в нечто большее. И логика чекистская каленым железом. Каленым железом все, что вызывает. Причем тут даже и вот такая психологическая составляющая. Ведь символика, она-то сама по себе, она-то не опасная. Так? А опасно что? То, что скрывается за ней. И более того, вот в продолжение нашего разговора, вот этой нейтральности. На самом деле, допустим, это темы соприкасающиеся. И когда мы говорим о нейтральности, мы говорим, это меня не касается, а на самом деле касается, я молчу.
Я молчу, я не участвую в процессе. И с моего вот этого молчаливого согласия происходит вот это надругательство над личностями. Но вот эти люди молчащие, они же не просто вот в вакууме. Вообще-то у них накапливается, им стыдно. Так, совестно вообще, совестно засудеянное. Допустим, вот этим членам избирательных комиссий, вообще-то, которые принимали участие в подтасовках, совестно. И, в принципе, не только совестно, а, извините, страшно. А почему? Потому что, вообще-то, статья есть уголовная. Так, а столько годов было не страшно, они же там не один раз сидят. Раньше, понимаете, допустим, по инерции, ну что, допустим, поучаствовал в избирательной комиссии, денег получил. Так, дальше, ну, подписал, опять-таки, это ж не стало резонансно, и это вообще не вызывало каких-то таких вот эмоциональных взрывов совести. А теперь, во-первых, страшно, тогда вот такая ситуация была, колеблющаяся дальше, уголовная статья реальная засветила, так и дальше, многие заколебались в каком плане, сдаваться или нет, точнее, признаваться или нет, и дальше у многих вообще-то проблемы возникли. Ну и продолжая вот эту свою линию, совесть начинает мучить, так, вообще-то, и дальше, здесь я вроде держусь, а стыдно мне, и я в своем посте прямо написал, вообще-то, тут же ты вроде, так сказать, не участвуешь, а с другой стороны, трус. А с другой стороны, опять-таки, признайся себе, что страх тебя гложет. Дальше признайся, опять-таки, в том, что, допустим, без позиции ты вообще никто, и так далее, и так далее. Это очень много вопросов. И возвращаясь к этому флагу, вы же сталкивались со случаями, допустим, это ж не просто звонят, сообщают. Так, в милицию звонят, что вот эти червоно-белые собрались, это еще что-то. А почему? А не совесть будет у этой категории. И вот та же, допустим, ну, не буду называть какую-то возрастную группу, желчная дама, которая говорит, что вот эти меня достали, вообще-то это же триггерирует что? Совесть. Так, это триггерирует вот то, что глубоко очень сильно запихнуто, и то, что, опять-таки, составляет предмет не радости, так, не гордости, а предмет осознания чего? Вот этой быдлистости. Так, а не хочется быть, правда? Не хочется, опять-таки, сталкиваться вот с этими ценностями, вот с этой ложью, не хочется сталкиваться вот с этим, допустим, вот беспределом, не хочется сталкиваться, ну, извините, вот с чем мы сталкиваемся сегодня. И, допустим, если вот эти люди не мозолят глаза, ну, вроде совесть спокойно, так? Дальше, если мы не видим каких-то прецедентов, тоже вроде совесть спокойно, не будоражит. А если не будоражит, то вроде ничего не происходит. Хотя происходит. Вот почему я говорю, дорогие мои, вот этот путь к формированию нового сознания начинается прежде всего с признания себе. Причем ничего постыдного нет, и человек вообще может бояться, и человек вообще-то нормальному человеку и совестно может становиться. И не все мы ангелы, и у каждого из нас можно найти какие-то, будем говорить так, ну, слабости и прочее, но одновременно люди отличаются. Признающие или не признающие, тогда щеки не раздувай, так? Опять-таки, коль грешен, коль принял участие, коль соучастник, тогда не становись в эту позицию нейтрального наблюдателя и не говори, что я, в отличие от вот этих, я умный. Умный, потому что я стою, я молчу. Когда ты молчишь, ты не умный, ты не думаешь о чем? О своем будущем, ты не думаешь о будущем твоих детей, и вообще-то тебе совестно будет и перед ними в том числе. Ну, гэта ў тым выпадку, калі сумленне ў гэтым сэнсе яно ёсць у чалавеку. То есть ты можаш, там тебе мучыць сумленне за тое, што там яблыка ў суседа украў з дрэва, а тут іншая справа, тут как бы вот можа і не мучыць, вот такого сумлення нема. І жадання нешта зразумець таксама нема. Нет, ну, как не мучиться? Так, а как говорить, вот, допустим, вот вы же понимаете, если вы человек разумный, вот вы фразу эту воспроизводите, а дальше, а глаза у вас бегают, так? А на самом деле, когда вы говорите, вы понимаете, опять-таки, вы же говорите о чем? А вот я человек не могущий возразить. И это уже обращение к вот этим гражданам, которые... Одна из наших особенностей, вот это молчание. Давайте говорить. Давайте дружно говорить о том, что вам не нравится. Давайте быть честными при себе и давайте задавать вопросы тому же руководителю, давайте выступать и излагать свою позицию. Только опять-таки помните о чем? Когда вы говорите честно о том, что думаете, вы вообще-то
идете вверх. Когда вы молчите, вы вообще-то продолжаете вот эту очень печальную дорогу вниз. Поэтому, коллеги, сделайте первый шаг. Я, как психолог, вам говорю, ваша проблема станет легче. Проговорите то, что у вас вот здесь накопилось. Опять-таки, сделайте это достоянием гласности, достоянием другого человека. И вы сделаете первый шаг, и другой человек сделает первый шаг. И тогда вы будете говорить о чем? Мне не нравится это. Если вы молчите, то вы говорите незримо, что вам нравится это. Нравится вам? Лично мне не нравится. И, допустим, мне тоже швед поступает вопрос, ну, что тебе надо? Так, профессор, с именем, опять-таки, возможности у тебя. И у тебя очень хорошая возможность какая? Вообще не участвовать, жить, вроде бы, так сказать, припеваючи и так далее, и так далее. Я говорю, о чем? За державу обидно. Так? И тогда мы ставим вот этот вопрос, так сказать, вот о любви к державе или о нелюбви. Почему? Потому что многие говорят, вот мы за державу. Почему? Потому что мы ее любим. Я ее люблю и хочу, чтобы она стала лучше. Почему? Потому что я вижу наглядно, как она катится в пропасть. И вот эта позиция моего неравнодушия к происходящему и проявляется в это. Вместо того, чтобы молчать, я вообще-то говорю. И тогда я сталкиваюсь с чем? Допустим, вот с этой категорией, очень большой категорией, которая, опять-таки, ну, будем так, выражает мне благодарность. Но в очень скрытой форме. Посмотрит по сторонам вот так и говорит, как я вами горжусь. Какой вы вот такой, раз такой. И все равно смотрит по сторонам. Коллеги, не надо смотреть по сторонам. Так, если вам что-то нравится, говорите открыто. И вообще-то делитесь с ближними. И тогда эти ближние будут понимать ваши сомнения. И делитесь сомнениями. Так, сомнения, они всегда имеют место быть. И они всегда могут быть. И если вы сомневаетесь, вы начинаете сообща какие-то вещи обсуждать. И тогда у вас формируется самое главное, в том числе между поколениями. Вы начинаете понимать друг друга. Не стесняйтесь говорить. Боюсь. Страшно. Давайте думать вместе, как выходить из этой ситуации. Давайте объединять усилия. Если вы в этом коллективе вот так ведете себя, и если вы разделили вот эту свою беду со всеми людьми, они вас тогда поймут, они вам подскажут. И тогда вы начали совместно решать эти вещи. А когда вы решаете вещи какие-то совместно, тогда уже начинают задумываться люди по поводу вас, как руководителя. Почему? Потому что за вами стоят другие люди. Так? А так, ну что, выкинул одного, а вся вот эта молчаливая рать, она ждет чего? Ну, придет другой. Не факт, что придет лучше, а, скорее всего, придет хуже. И вам придется, опять-таки, прилагать новые усилия. Для чего? Для сохранения даже вот этого, что у вас есть на руках. Мы зараз вот казали про тых, хто нейтральных молчуноў, хатаскраяўцаў, як хочаш, так і назови. По прынцыпу вы же самі ўсё понимаете, але я хотел бы закрануць яшчэ іншую катэгорыю людзей. Мы уже абмяркоўвалі вот гэтых маладых суддзей і прокурорш, але я узгадаў яшчэ одну недавнюю сітуацыю. Зараз просто не узгадаю по памяти прозвішча гэтага выкладчыка, якога звольнілі. Мне мае 23 гады выкладчыцкага стажу, яго звольнілі, і наколькі вот я так зразумеў, на падставе 3 ананімак за тое, што ён падчас лекцыі сваіх сказаў «Жыве Беларусь». Ад каго гэтыя ананімкі былі? Ад гэтых яго студэнтаў? Не стаяў же ж там які-небудзь прафесор, дэкан не падслухоўваў? Моладзь, што там у судах, што тут у студэнцкай аўдыторыі. Вот что гэта? Ну, вы так меня затронули. Вот профессор стоит и подслушивает, что происходит в аудитории. Образ, я и деканом был, смею вас заверить, не стоял и не подслушал. Да, и в принципе, допустим, вы должны понимать, что общество устроено как, допустим. Есть очень много людей, желающих продвинуться. Так, и когда вот мы тогда тему затронули с этими судьями, я, правда, в своем посте написал, что вообще-то, а учителя у них какие? А учителя у них достойны. Тот же председатель, допустим, судебной коллегии, или, допустим, сейчас адвокаты стонут по поводу, допустим, их председатель их коллегии, между прочим, занял очень такую интересную позицию. Он поддержал все решения.
Так и дальше. А какие учителя еще? А тот же, вот, допустим, руководитель Следственного комитета, а председатель, допустим, Верховного суда. Ну и дальше. И эта девушка вполне понимает. Так если у нее есть амбиции, это же ведь не самые плохие девушки. Они закончили хорошо этот факультет. Допустим, на факультете уже четкое представление о чем? О карьерном росте. Хочу расти, значит, надо вести себя послушно. А если не хочешь расти, то и не слушайся, и дальше. И написать можно, и накляузничать, и что угодно. Но, правда, есть еще категория какая, допустим. Не все ведь вот такие разумные, рассуждающие. Огромное количество людей вообще-то не рассуждает и не думает. И вот, допустим, если вот так оно слушает, допустим, в том числе вот эти каналы, допустим, пропагандистские, оно же вообще-то верит, что враг вот. Дальше, если вам внушают, что вот БЧБ это плохо, опять-таки враг, и я искренне сообщаю о чем? О наличии врага. Но это опять-таки такая уже, допустим, лично для меня вторичная вещь, связанная с чем? Допустим, предателей всегда в любой системе хватает, информаторов тоже, я думаю, хватает, допустим, и здесь это скорее повод для решения этого вопроса. Яшчэ да вас як да псіхолага пытанне, вот гэтыя зараз новыя страшылкі ад наших спецслужб про 3 планы правакацый, складзеныя заходнімі лялькаводамі і перададзеныя сюды на дзень волі. Десяткі кілаграмаў тротыла знойдзенага, там яшчэ невядома што, якія групоўкі тэрарыстаў. Вот это страшилки спрацуюць? Ну так, Дмитрий, какие ж они новые? Это ж старый как мир. И даже в нашей такой небольшой истории там этих страшилок уже больше, чем достаточно. От пацуков в водопроводе дошли до тротылу. Нет, ну здрасте. Допустим, тротил у нас появлялся гораздо раньше. А вспомните, допустим, вот лет 15 назад, так сказать, у нас уже были и теракты, так сказать, это ради бога. Ну, попугать, так сказать, дальше. Ну, так сообразить. При желании то, что можно сделать, все, что угодно сделать, допустим, не обязательно. И, ну, допустим, это для меня лично это смешно. Ну, допустим, а повод есть, допустим, а конкретная фамилия есть, допустим, а конкретные эти... Ну, хотя и показать можно, в принципе, и оружие можно показать, и тротил можно показать. Да, а потом раз и пшик. Поэтому это такая пугалка вот для этой части, которая пугается и которая считает, по-прежнему считает, что это враги, и которая, допустим, я же по постам вижу реакцию, которая говорит, а вы же в Варшаве, вот вам же в Варшаве, так сказать, из Варшавы вы вещаете, так сказать, и так далее, и так далее. А сколько вам платят и так далее? Ничего не платят, это не в Варшаве, тут я. Так пощупать можно, посмотреть можно и так далее. Но это же сидит в этом сознании, это же враги, которые посягают. Ну и очень важный момент, вот, Дмитрий, вот если мы начнем разговаривать друг с другом, давайте объяснять друг другу. Так вот, допустим, вы сказали, что враги, а задайте вопрос, ну вот какие враги? Так, кто именно? Дальше, опять-таки, вот если вот эти вот хотят чего-то, а почему они хотят? И когда вы начнете разговаривать с этими людьми, задавая вопрос, вот конкретные факты назовите, вообще конкретные примеры приведите, и просто объясните, а для чего это надо вот этим врагам? Кроме вот таких условий, им надо посягнуть, им надо напасть и так далее. Задайте вопрос, зачем это в этом мире, опять-таки, совершать вот эти безумные траты денег, опять-таки, человеческие жертвы, и в отличие, допустим, от вот этого молчаливого большинства, ведь западная общественность молчать не будет. И если, допустим, какой-то акт будет агрессии совершен, извините, поднимется шум такой. Почему? Потому что люди знают себе цену, и люди, опять-таки, активно участвуют в чем? В том числе в принятии этих управленческих решений. Извините, любое такое действие сразу же вызовет вот такую волну народной реакции вот этих людей, которые считают себя гражданами этих стран и которые вообще-то считают очень важную вещь, связанную с чем? Страна – это я, это не он, сидящий вверху, а страна – это я. И я вообще сидящего вверху призову к ответу, и пусть мне объяснят вообще толком, почему, что, на каком основании. До речі, про сядзячага наверсе. Ваше меркаванне з чыста псіхалагічнага пункту гледжання, шмат размоваў пра там сыйду, там выбары, гэтак далей, але гледзячы на
апошнія падзеі, тое, што робіцца, гэта ўсё ж таки падрыхтоўка глеба да сыходу ці падрыхтоўка глебы до таго, каб сядзець як Брежнев? Не, ну тут, знаете, вот мне всегда психологически не нравятся вот эти персонологические вещи. Я говорю, там как ситуация сложится. Здесь же вот всегда, когда мы пытаемся привязать нечто к личности, мы немножечко, так сказать, уходим в сторону. Обстоятельства разные. По желанию, а с какой стати ему уходить? Чего ему плохо? Так? Ну и, допустим, вот эти разные, да, так сказать, бытовые вещи, ставшие достоянием гласности, вот не так давно. Ну, собственно говоря, они-то были достоянием гласности уже очень давно, допустим. Все у меня есть, опять-таки, огромное количество услуг ко мне и так далее, и так далее. Но ситуация меняется, понимаете, допустим. Вроде все есть, а выехать некуда. Да, самолет есть, а вылететь некуда. Еще что-то есть, а сделать нечего и так далее. Это же вот кольцо сужается, поэтому тут сложности возникают. Увы, поэтому здесь дело идет к чему? Вот эта ситуативная составляющая, увы, все более и более сжимается. И все будет все хуже, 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 хуже. У адказ на тое, што трэба зрабіць выбар і дзейнічаць па сумленню, чалавек пытаецца, як супрацьстаяць ціску кіраўніцтва на працы, калі ад цябе патрабуюць выканання рашэнняў, якія ідуць уразрэз з унутранымі перакананнямі. Не, ну, наверное, все-таки же есть какие-то... Требовать, во-первых, некого основания, на основании чего, а дальше требовать все-таки какой-то подоплеки. Но это больше вопрос, наверное, все-таки к правовикам, так это к юристам вопрос. А психологически вот я рекомендую, что требовать объяснения. Дальше, опять-таки, делать это достоянием других людей. Дальше, опять-таки, не показывать слабость, а показывать вообще, что вы вообще-то за себя стоять будете. Почему? Потому что огромное количество людей провоцирует ту или иную реакцию на себя демонстрацией чего? Не буду шуметь, не буду действовать, опять-таки, смиренно пойду на это. Чувство собственного достоинства. Это вот как собака, допустим. Если вы не боитесь, она вас не трогает. Так, а как только вы начали суетиться, вообще собака к вам цепляется. Даже собака цепляется. Поэтому, дорогие, станьте уважающими самих себя. Требуйте объяснений любого решения. Ну и в конце концов требуйте документов по принятию решения. Не вот этого устного, мне позвонили оттуда, а вообще-то попросите письменного. Ну што ж, трэба, на жаль, завяршаць, і я завяршу тым сказам, якім спадар прафесар завяршыў свой выдатны аналіз, які стаў падставай для вось гэтага нашага планавага сеанса, які мы сёння. Немагчыма быць злёгку амаральным, як і крыху цяжарным. А можа, ўсё ж таки можна? Неўжо беларусы не змогуць выкруціць і пахадзіць крыху цяжарнымі? Смочь-то они смогут. Но все это отразится на той стране, в любви к которой они клянутся. Если вы любите свое отечество, если вы действительно радеете за ее будущее, станьте вообще-то гражданами. Не слегка беременными, а гражданин – это вообще-то беременный чем? Вот этим гражданским обществом. И давайте все-таки совместно сделаем что? Чтобы это чрево родило это гражданское общество. Людей себя уважающих, людей, ценящих ценности, и людей не просто умозрительно или потенциально участвующих в процессах, а действующих в этом поле активно. Ну что ж, Ольган ці Ольган піша: «Дякуй прафесару, далучаюся». Дякуй вялікі, спадар Владимир.
Владимир Янчук, профессор, психолог, и Змитер Лукашук, просто редактор эфира, были сегодня с вами. Змитер Лукашук, Владимир Янчук у суместном проекте Еврорадио и Епромова. Спасибо.